Нове законодавство України про охорону здоров'я. Такою є тема першого сюжету випуску. Насправді, і в Конституції нашої держави, і в багатьох статтях її законодавства є чимало надзвичайно важливих моментів пов'язаних з охороною здоров'я, які варто знати українцям і користуватися цими знаннями при необхідності. З цього приводу написано низка законів. Перш за все, це конституція, потім закони. Потім існує багато підзаконних нормативних документів, які видаються міністерством охорони здоров'я. Та іншими державними установами. І це так повинно бути, тому що будь-яка сфера діяльності діяльності людей в цьому світі, в якому ми живемо, вона повинна врегулюватися певними правилами. А правила пише у нас законодавчий орган держави, це Верховна Рада і інші державні органи. Перш за все, я хотів би звернути увагу людей на те, що в нашій державі є конституція, і в конституції також багато сказано про здоров'я. Конституція, якщо взяти всю контекст цієї конституції, то там 17 разів записано слово здоров'я. Знати про конституцію, знати, що записано в Конституції, це знати, як захищати свої права у стосунках із лікарськими установами, із державними службовцями, які займаються цією діяльністю безпосередньо, з лікарем і таке інше. І взагалі це придає людині впевненості. Тут написано, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність. І безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Отут під мене підкреслено здоров'я, найвища соціальна цінність у нашій державі. Очевидно, це правильно, і це це потрібно знати і вимагати від того, щоб держава, в особі якихось там посадових осіб або лікарів виконувала виконувала ці обов'язки. Кожен має право захищати своє життя і здоров'я. Життя і здоров'я інших людей від протиправних посягань, Тобто це є дуже важливим моментом в стосунках, тому що ми живемо в суспільстві, ми живемо кожен раз в сім'ї, ми живемо серед інших людей, і ми зобов'язані це все здійснювати, не нетлуватися не тільки про своє здоров'я, а звичайний про здоров'я всіх інших громадян, які поруч з нами. І це дуже важливий момент. І я хотів би ще звернути увагу на одну із норм Конституції, це стаття 49. Кожен має право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування, що написано в інших статтях, ну для того, щоб можливо було, я скажу, наприклад, при проведенні масових заходів, мова йде про здоров'я, при утворенні партійних організацій, при утворенні громадських організацій і таке інше. Тобто, от, в цих ситуаціях згадується, щоб це все відбувалося не на шкоду людському здоров'ю, Тобто, навіть в тих моментах згадується про те, що людина здоров'я. І треба берегти, наприклад, при проведенні масових заходів, при утворенні партійних і таке інше організацій. Ось про це у нас говорить Конституція, що вона говорить про здоров'я. Окремо варто прокоментувати ще один принциповий законодавчий документ, що захищає наше здоров'я. Цей закон називається. Основи законодавства України про охорону здоров'я цей закон був прийнятий ще в 92-му році. Звичайно, він багато разів змінювався, і остання зміна була в сьомому місяці поточного року, і вона відносилася до цих проблем, які ми на сьогоднішній день маємо в нашій державі пов'язані з військовими подіями. Тобто, закон він. Є живим організмом, він весь час змінюється, і я хотів би сказати, а довести до відома громадян, навіщо взагалі цей закон? Так як саме Конституція, Конституція регулює такий загальний порядок, загальні правила оголошено оголошує Конституцію. Законом регульовано більш конкретний порядок. І тут написано, що кожна людина має. Природное, от я вертаю. Природнє невід'ємне і непорушне право на охорону здоров'я, суспільство і держава відповідальні. Перед сучасним і майбутніми поколіннями за рівень здоров'я і забезпечення генофонду народу України забезпечують пріоритетність охорони здоров'я, діяльності держави. Є в цьому законі стаття 5, яка називається охорона здоров'я, загальний обов'язок суспільства та держави, Державні, громадські або інші органи, підприємства, установи, організації, посадові особи та громадяни зобов'язані. Отут громадяни, але тут громадяни на в останньому На останнє місце поставлено, я б їх поставив на перше місце. Забезпечити пріоритетність охорони здоров'я у власній діяльності. Не завдавати шкоди здоров'ю населення і окремих і окремим особам у межах своєї компетенції. Тобто, про що мова йде? Мова йде про те, що. Коли люди приходять на роботу, перед за все тут іде. Коли люди проходять якісь установи організації, повинні бути створені належні умови, щоб людина була здорова для того, щоб людина могла працювати, для того щоб людина могла жити, віддавати. Суспільству користь і отримувати від цього користь для того, щоб жити в задоволення, а не бути а не, а не навпаки. Ось про це говорить цей закон коротко. І я хотів би ще звернути. В цьому законі є стаття 3, яка називається поняття терміни. І от тут визначено, що ж таке здоров'я. Тому що, очевидно, кожен з нас думає. Що таке, як зрозуміти зміст слова здоров'я по-своєму? А я хотів би звернути увагу, а що з цього приводу говорить закон? Так от закон говорить, що здоров'я це стан повного фізичного, психічного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність хвороб і фізичних вад. Тобто, отут нас зазначив слово соціальне здоров'я, і це дуже важливо. Очевидно, можливо, я б даже поставив його на перше місце соціальне здоров'я, тому що соціальне здоров'я це соціальна думка, яка існує. Серед людей, серед громадян, уставлені до свого здоров'я, соціальна думка уставлені до вживання спиртних напоїв, соціальна думка уставлені до вживання до паління, до наркотиків і таке інше. Перш за все, людина має бути здорова своїми думками, своїми помислами, своїм бажанням жити у здоровому стані. Ну, ось так коротко можна сказати про початкові норми, які закладені в цьому, в цьому законі. Я хотів би. Щоб люди просто знали, що є такий закон. Я хочу зазначити, що очевидно в багатьох лікарських закладах є навіть витяги із цього закону. Але коли людина, зрозуміло, в не зовсім в здоровому стані приходить в лікарський заклад, то читати його там не дуже зручно і не дуже хочеться. Але це потрібно робити. Життя взагалі важка штука, тому навіть треба захищати свої права та інтереси, коли людині не дуже добре. Цукровий діабет страшний не лише самий по собі. Він починає поволі руйнувати очі хворих. Що саме відбувається з ситківкою діабетиків і як з цим боротися, обговоримо з досить досвідченими фахівцями в цій темі, що співпрацюють з відділенням лазерних методів лікування Центральної офтальмологічної лікарні Київського центру мікрохірургії ОКА, які вже не перший рік приймають хворих на базі лікарні святого Луки, забезпеченої, до речі, найкращою апаратурою в області саме для вирішення таких проблем. Олег Юрьевич, какие современные методы лечения глазных осложнений сахарного диабета? Лазерное лечение осложнений сахар... глазных осложнений сахарного диабета э, является золотым стандартом лечения э, и профилактики слепоты в мире. Если лазерное лечение э, проводится вовремя, в большинстве случаев удается сохранить и в ряде случаев улучшить зрение пациентов. Мы применяем такие методы лечения, как панретинальная лазеркоагуляция, фокальная лазеркоагуляция и также медикаментозные виды лечения в виде интравитриальных инъекций, специальных препаратов внутрь глаза, которые позволяют побороться с отеком сетчатки и сохранить зрение пациентам с тяжелой инвалидизирующей патологией и как диабетическая ретинопатия и диабетическая макулопатия. То есть это заболевания центральной области сетчатки, которые отвечают за остроту зрения. Какие возможности дает новое современное оборудование по сравнению с прошлым? В нашей клинике установлен самый современный лазер желтой длиной волны, который позволяет безболезненно и быстро производить лазерное лечение на самом современном уровне. Лазер Quantel Medical французского производителя желтая длина волны, которая позволяет максимально безопасно и эффективно помогать людям с осложнениями с сахарного диабета. Высокое качество оптики позволяет очень качественно оценить изменения, связанные с сахарным диабетом на сетчатке. Преимущество на сегодняшний день это безболезненное, быстрое и безопасное выполнение лазерной процедуры. Для пациента это комфорт, и большая эффективность лечения, чем это было ранее. Старые лазеры не позволяли с такой эффективностью справляться с инвалидизирующей патологией, и данная технология позволяет в большинстве случаев сохранить зрение. Кроме того, данный аппарат позволяет провести лазерное лечение без коагуляции, что особенно важно для центральной области сетчатки. Это позволяет избежать осложнений, которые ранее были присущи для старой техники, для лазеров, для старых лазеров, которые назывались так называемые аргоновые лазеры. Данный лазер лишен таких побочных явлений и побочного действия, какие были ранее. Расскажите, насколько важно своевременно обращаться к пациентам с сахарным диабетом на профилактический осмотр? Пациенты обращаются к нам на разных этапах болезни. Основной проблемой для Украины является то, что люди довольно поздно обращаются, хотя в этом возможно и коварство самого заболевания. Необходимо своевременное обращение, мониторинг, диспансеризация пациентов с сахарным диабетом. Пациенты с сахарным диабетом должны осматриваться через 5 лет после установления диагноза сахарного диабета первого типа и практически сразу при постановке диагноза сахарного диабета второго типа. При своевременном начале заболевания зрение можно сохранить в 90% случаев. Если же пациенты приходят на более поздних стадиях, возможно избежать хирургии всего лишь в 50% случаев, хотя возможность комбинации лазерной методики с интроветриальными инъекциями медицинских препаратов позволяет значительно увеличить вероятность успеха. Хотя также мы не отказываем пациентов, которые обратились к нам поздно для профилактического лечения осложнений сахарного диабета. Также в нашей клинике проводится хирургическое лечение диабетической ретинопатии, гемофтальмов и отслойки сетчатки. Это глазные осложнения сахарного диабета. Олег Георгиевич, всегда ли пациенты приходят по направлению специалистов? Врачи-офтальмологи на местах часто Поздно направляют к нам пациентов уже на хирургической стадии заболевания, когда, к сожалению, лазером помочь уже невозможно, и мы вынуждены прибегать к хирургии. Также, к сожалению, пациенты очень часто сами обращаются к нам, то есть преобладает самообращение пациентов, чем направление со стороны врачей. Хотя мы стараемся и выступаем на конференциях. На обществах, областных обществах офтальмологов и всячески стараемся развить в Кировограде своевременное направление, направление врачами на лазерные процедуры и также диспансеризацию пациентов с сахарным диабетом. На сегодняшний день не существует эффективного консервативного лечения сахарного диабета и золотой. Золотым стандартом лечения сахарного диабета является наблюдение у эндокринолога, терапевта, кардиолога. А при наступлении изменений на сетчатке необходимо своевременное лазерное лечение. Для чего еще используется лазерное лечение в офтальмологии? Мы занимаемся также лазерным лечением осложнений близорукости. Лазерним лікуванням глоукому, яке происходит без коагуляції, тобто есть інвазівна і малотравматично для пацієнта, і також лічим лазером вторічного катаракту. Але перш ніж проводити лазерне лікування, необхідно пройти надзвичайно важливий попередній етап, з якою метою це потрібно і чому в цьому питанні знову не обійтись без новітніх технологій, дізнаємось далі. В'ячеслав Леонідович, розкажіть, на чому ви зараз працюєте? Сейчас мы работаем над исследованием глазного дна у больного с сахарным диабетом. Исследование проводится при помощи прибора для флуоресцентной ангиографии фирмы Heidelberg, Германия. Называется FAG прибор флуоресцентной ангиографии. здесь мы видим фотографию. Сначала делается фотография глазного дна. На ней видно детальные изменения глазного дна при сахарном диабете в виде кровоизлияний и новообразованных сосудов и отека макулярной области. Здесь мы видим его. Дальше больному вводится контрастное вещество, флюоресцин, и делается серия снимков. Сейчас мы их посмотрим. Вот так это примерно выглядит. То есть мы видим, как контраст проходит сначала артериальную фазу по артериям. Видим места, где контраст вот здесь выходит за пределы русла. То есть это говорит о том, что эти сосуды новообразования не функциональны. Вот видно точки просачивания. Видно кровоизлияние четко. Видно вот уровень крови, приоритинальное кровоизлияние, потому что горизонтальный уровень. Дальше по итогам этого исследования мы говорим, насколько выражены изменения на глазном дне у больного. В чем состоит тактика лечения таких пациентов? Значит, тактика лечения таких пациентов зависит от стадии изменения на глазном дне при сахарном диабете. Если это начальные изменения на глазном дне, они не требуют от нас вмешательств, только наблюдения. То есть мы наблюдаем таких пациентов раз в полгода. Как только у больного препролиферативная стадия или пролиферативная стадия сахарного диабета, тогда мы начинаем лечение в виде лазеркоагуляции, панретинальной лазеркоагуляции. Она проводится в 4-5 этапов. И если необходимо есть отек в макулярной области, либо новообразованные сосуды, тогда вводятся специальные препараты группы антивиджеф. Ну, непосредственно это лицензис, если в частности говорить о препарате. То есть это лазерное и хирургическое лечение. Насколько важно для таких пациентов вовремя начать лечение? Значит, при сахарном диабете возникает ишемия сетчатки. Она недополучает кислород и питательные вещества. Организм вырабатывает специальный фактор, который фактор роста сосудов новообразованных. Растут новые сосуды, но сосуды они функционально непригодны, так как они состоят из одного слоя клеток, нету стромы. Эти сосуды начинают пропускать кровь в сетчатку. Вот мы видим здесь очаги внутриретинальных, так называемых, кровоизлияний. Вот эти очаги. В результате этого в местах кровоизлияния образуются рубцы, и эта сетчатка выпадает из своей функции, то есть она не выполняет функцию полноценную. Поэтому очень важно вовремя ввести препарат, так называемый анти фактор который вызывает запустевание новообразованных сосудов, и обработать периферию сетчатки, максимально периферию сетчатки лазером, чтобы она не вырабатывала фактор, который вызывал бы рост этих сосудов. Вот само исследование. То есть, когда мы вводим контраст для того, чтобы посмотреть участки сетчатки, и где есть новообразованные сосуды. Вот под действием контраста он попадает в артерии, это артериальная фаза. Мы видим сначала, он наполняет вот эти вот новообразованные сосуды, и они начинают пропускать. Вот так же они и кровь пропускают, как и контраст, за пределы. Вот мы видим участки, где это происходит. Вот аневризмы. Затем мы в дальнейшем делаем, то есть первых 30 секунд записывается в виде фильма, потом фотографии. И дальше мы по итогам этого обследования карту, где мы будем обрабатывать лазером. То есть какие участки сетчатки необходимо обработать лазером для того, чтобы не было протекания микроневризмы закрываем и обработать периферии сетчатки для того, чтобы не вырабатывался этот фактор. То есть это обязательно это золотой стандарт исследования перед лазеркоагуляцией сетчатки по поводу сахарного диабета. Без этого невозможно делать лазер. Этот аппарат у нас единственный в Кировограде, у кого есть. Тому правильно ділати лазер можна только після того, як пройшов больнувати іслідування. Власне, на сьогоднішній день задіяно усі фантастичні можливості технічного прогресу, аби загальмувати та мінімізувати розвиток ускладнень для очей при цукровому діабеті. І тільки ваша особиста справа скористаєтесь ви чи ваші рідні ними вчасно, або ж ні. Шуповнікабікновіни Діка роза. Это кустарник высотой полтора-два с метра. Произрастает на лугах, полянах, на опушках леса. Цветет в апреле, в мае, созревает в сентябре, октябре. Используется как дикорастущее растение благодаря красивым цветкам. Может в садах использоваться и в парках. В медицине используют плоды шиповника. Плоды Содержит очень много витаминов и очень много микроэлементов. Лидирующее место занимает витамин С, аскорбиновая кислота. Ни один фрукт и ни один плод или овощ не содержит сколько витамина С, сколько содержит шиповники, благодаря этому витамину. Он э, применяется при простудах для повышения иммунитета, то есть когда организм ослаблен, это простуды, любое заболевание, содержит витамин А, витамин В1, В2, витамин К. Это витамины, которые участвуют в процессе кроветворения. Витамин А положительно влияет на функцию зрения значит, на это витамин роста, очень полезен детям детям период активного роста, это 10-13 лет. Витамин К обладает кровеостанавливающим действием и, естественно, настой, отвары шиповника применяются при кровотечениях. Витамин К – это один из факторов сворачиваемости крови. Витамин П, рутин, препятствует ломкости капилляров. Тоже очень много заболеваний именно по причине ломкости. Это и варикозы, и во время простуды. То есть усиливается ломкость капилляра, поэтому шиповник очень полезен при таких заболеваниях. Какие микроэлементы содержит шиповник? Это и калий, и натрий, и кальций, и железо, и фосфор. И, учитывая действие этих микроэлементов на организм, можно сказать, что нет заболевания, при котором бы шиповник не применялся. Калий – это источник, который необходим. Сердечные мышцы – фактически корм для сердца. Железо – это микроэлемент, который участвует в кровотворении. При анемиях назначается различного происхождения калий, магний, натрий. Это те микроэлементы, которые нужны нашему организму для нормальной деятельности. В медицине используется сироп шиповника и экстракт шиповника. Называется холосас, это вытяжка из шиповника, обогащенная аскорбиновой кислотой. Сироп шиповника применяется по одной столовой ложке три раза в день. Можно в чистом виде, можно вместе с чаем, можно разводить водой. А холосас применяется по чайной ложке три раза в день. Тоже можно в чистом виде, можно с чаем, можно с водой. Противопоказания тоже определены теми витаминами и теми микроэлементами, которые содержит, которые содержит шиповник. К примеру, аскорбиновая кислота. Она повышает кислотность, поэтому нельзя назначать отвары шиповника людям с гастритом и с повышенной кислотностью из-за того, что в отварах будет значит, содержать железо. Оно отрицательно действует на эмаль зубную, поэтому надо эти все отвары пить через трубочку. Плоды шиповника можно применять в сыром виде, можно высушивать плоды и хранить их на зиму. Плоды сушатся при температуре 50 градусов, до готовности высушенные плоды крупкие, твердые и имеют специфический аромат. Внутри плода содержатся э, семечки которые тоже содержат э, полезные вещества и микроэлементы и витамины поэтому желательно э, вот эти вот э, семечки э, тоже заваривать использовать. Но кроме семечек внутри есть еще волоски, которые желательно их не использовать. Плоды нужно очищать. Если вы сушите плод половинками, значит надо ворсинки эти убирать. После того, как вы заварите, охладите отвар измельченных плодов, его желательно процедить, для того, чтобы эти ворсинки не попали в отвар. Принимать отвар до еды по полстакана три раза в день. Отвар готовится, значит, 10, 10 грамм плодов на стакан воды, кипятят 15 минут, охлаждают 30 минут. Принимать по полстакана три раза в день до еды. Принимать можно до одного месяца. Тоже следить за состоянием больного, чтобы не было никаких аллергических проявлений. Из семян шиповника готовят масло шиповника. Масло шиповника содержит каротин, это провитамин А. Используется наружно при язвах, порезах, ранах, как заживляющее. И внутрь по чайной ложки три раза в день как противовоспалительное при язвах при гиперацидных гастритах используется как желчеконное средство при воспалительных процессах желчевыводящих путей как правильно заваривать чай шиповника первое что обязательно вы должны делать это очищать плоды от волосков готовить Шиповник в термосе это тоже неправильно, потому что термообработке фактически больше десяти часов подается шиповник, и большая часть витамина просто разрушается.